Вітаю, друзі! Ви на каналі Астролюкс. Мене звати Анастасія Великоїван, і Сьогодні на зв'язку з нами астролог Влад Рос Влади. Я вас вітаю і хочу розпочати з дуже гучної новини у мережі, тому що авіакомпанія Ryanair Анонсувала відновлення польотів в Україну. Більше того, компанія розробляє план запуску вже цього 2025 року. І за словами керівників компанії, польоти розпочнуться вже буквально 4-6 тижнів після завершення війни, і поговорюють, що це може статися навіть влітку 2025 року. Чи дійсно ми матимемо літо 2025 в мирному розумінні? Ну вот я прямо сейчас составляю харарную карту. Кто не знает, в астрологии харарная карта — это ответ на конкретно поставленный вопрос. И есть ли возможность такого? Ну вот одиннадцатый дом гороскопа — это гороскоп неба. Меркурий сходится с Солнцем в знаке Водолея. Это значит, что действительно будут открываться ворота, воздушные. Ну и подтверждается полностью моя информация, которая выложена уже давным-давно на моем канале. Подписывайтесь на мой канал Влад Рос. Да? Я уже давным-давно, уже полгода как говорю, что в этом 2025 году возобновятся рейсы. Первый будет аэропорт открыт во Львове, uh -huh. второй аэропорт Борисполь и третий аэропорт будет Одесса. Это прекрасные новости, будемо будем их очень сильно ждать. Главное, чтобы эти полеты были максимально безопасными, и русские нам не зашкодили в грандиозных планах. А... Да, случилось что-то невероятное. 2.02.2025. Двойки проигрываются, дорогие друзья, очень важная информация. В день Байбака Сурка случилось фактически положено начало конца этой войны, и, и, и действительно можно будет вздохнуть, понимать, что все-таки. Близок конец значит, этого ужасного убийства людей, которые находятся на фронте. Ну и очень близок СФАР, как всегда я говорил, что на Марсе ретроградном, когда он остановится на небе, а это как раз будет третья годовщина, 23-24 февраля, действительно могут перестать стрелять, и Исфар он буквально приблизился. А 2-0-2. 2025 -го. случился супер классный аспект Меркурия договоренности и Юпитер дипломатия. Можно впервые сказать, что фактически мы приближаемся к миру, дорогие друзья. Знаете, есть, когда человек рождается, строится натальная карта гороскоп рождения, а есть как бы гороскоп зачатия. Так вот, гороскоп зачатия мира произошел 2.02.2025 года. От власне про закінчення цієї війни, пан Зеленський в інтерв'ю британському журналісту нещодавно заявив, що він готовий до перемовин з путіним заради миру. Також він додав, що наразі, на жаль, Україна не може звільнити окуповані території і не може жертвувати людьми задля результату, який в теорії може навіть не настати, все ж таки чи свідчать такі слова нашого президента про те, що це буде заморозка конфлікту з Росією саме з тими землями, які наразі вона відвоювала. Ну пісочний рот Путіна тоже сьогодні сказав, що а, хоч і е, Зеленський і не легітимний цих точки зору, Но они с ним будут вести переговоры. Дорогие друзья, это все. Это фактически мы выходим на прямое решение окончательное это Финишное прямое, дорогие друзья. А, так вот, значит, э, э, действительно сейчас будет все это быстро делаться. Мы выходим на тот мирный план. Я как-то вопросов не уловил. А, чи заморозка войны будет самым с землями и территориями, которые воевала Россия? а на самом деле мирный план будет таков, где будет находиться больше лития, больше титана на, на донецкой земле, где будет больше других редкоземельных металлов все отойдет о нашей стране, чтобы разрабатывали это все американские компании. могу сказать больше что, а расистам придется убраться с большей части Донецкой области, дорогие друзья. Потому что мы понимаем, недавно они завладели Курахова, да, а Курахова там просто объем очень большой запас лития. поэтому придется им оттуда убираться. Могу сказать больше. Дональд Трамп говорит, чтобы они вообще убрались ну, и с территории Украины, из Донецкой и Луганской области, тогда он оставит им Крым, типа, вот, вот такая вот ситуация. А тем более, что в Крыму нет никаких редкоземельных металлов, минералов, которые интересуют Дональда Трампа. Но если расисты уберутся полностью из Луганской, Донецкой области, вообще из Донбасса, то будут сняты все абсолютно санкции с них. Вот сейчас пошла торговля, будем смотреть, как это будет происходить. Ну а если еще и власть поменяется в Москве и свергнут Лилию Путина, то, скорее всего, так и произойдет. Скорее всего, есть такой план, что к концу года, как это произошло в Афганистане в год змеи, когда полностью все войска Советского Союза были выведены из Афганистана. Вот сейчас тоже год Змеи, вот сейчас хоть не 1989 год, а 2025 год. Но в год Змеи всегда значит, орки покидают территории других стран. До конца года, возможно, орки вообще покинут всю территорию Донбасса вместе с Донецкой и Луганской областью. А потому что там и в Луганской, и в Донецкой, и в Днепропетровской области больше всего запасов вот тех необходимых редкоземельных металлов стратегического свойства для Америки. И сейчас, если начнется война у них, значит, торговая с Китаем, то Китай просто прекратит поставку в Америку значит, всех этих металлов редкоземельных придется, значит, где-то брать. А где брать, где легко, легче всего это добывать, конечно же, в Украине. А поэтому будет такой размен, прекрасная сделка, Ну, deal, як говорить Дональд Трамп, Ми вам отдаємо Крим, а ви нам весь Донбас. Але ж ми знаємо, наскільки підлі росіяни насправді і ми знаємо, як вони можуть не зупинятися перед тим, чого вони дійсно бажають. Всі говорять про мир, але не треба забувати, що конфлікт і вторгнення, і війна може насправді повторитися, і росіяни можуть знову спробувати на нас напасти. Через який час дійсно це може статися. Ну, все указывает 2029 год. Это, во-первых, заканчивается каденция Дональда Трампа. Во-вторых, действительно, заканчивается период Юпитера с точки зрения ведической астрологии тоже в 2029 году. Ну и они смогут, действительно, им нужно 2-3 года, чтобы возобновить свои силы, возможности да, и дальше вести эту войну. Поэтому время до, 2000, до конца 2028-2029 года у нас есть, дорогие друзья, поэтому война не возобновится раньше, чем в 2029 году, а скорее всего, не возобновится уже никогда. Потому что период начинается золотого Сатурна в нашей стране, находящегося не в доме катастрофы, как период Юпитера, катастрофа, война, разрушение, да, восьмой дом э, гороскопа, а второй дом, дом финансов и денег. Поэтому начнется золотой век Украины, инвестиции, суперклассные комбинации возможности реализации больших обширных проектов. Поэтому я вижу, что все идет к тому, что наша страна начнет, наоборот, процветать с 2029 года. А Раша может уже там напасть куда-нибудь там на Казахстан, у них же полно там Армения, там, uh -huh. не знаю, Грузия, там. у них же полно, куда можно напасть. Зачем? Ну, об Украине они уже зубы поломали. Смысл им нападать на нас в очередной раз. А при найкращому розкладі, коли закінчиться війна, коли не буде повтору, дай Боже, вторгнення з боку Росії, коли нам чекати відкриття кордонів для українських чоловіків? Ну я думаю, що взагалі это в этом году іменно до виборів відкриття кордонів, скоріше не пройде. Да? Потому что ну, все понимают, что если сразу открыть значит, границы, многие могут выехать, и, айди зная, может случиться вновь какое-то нападение со стороны Раши. Mm -hmm. Поэтому, скорее всего, военный стан будет заменен надзвучайным станом. И он продлится до тех пор, пока не пройдут выборы, и пока не устаканится вся ситуация на фронте. Ну, я думаю, что до конца этого года все-таки, наверное, повременится эта ситуация. А, Но ну, все-таки мужчина, наверное, все-таки не будет выпускать. Ну, вот такой прогноз. Но я вот уверен, что в 2026 году уже откроются границы полностью, да, и все будет нормально. Зразумила вас. Мы уже в лютому месяце, это последний месяц зимы. Чи чекати нам масштабних обстрілів України і які найнебезпечніші дати лютого саме є для українців та України? Ну у нас є жорсткий такий квадрат Меркурія і Урана. Це точна дата 10 февраля. Тому плюс-мінус там один день це 9, 10, 11 февраля, можуть бути масові обстріли летить на нас може все що угодно там і так далі. хотя есть как бы интересные заготовки, что в общем пока ну, таких массовых обстрелов, особенно после того, как ударили по Одессе, да, mm -hmm. по гостинице Красная, она же Брестоль, вот этих больших ракет по гражданским объектам, то есть пока временно должны уже перестать как бы, проходить, несмотря на то, что вот сейчас ударили вот совершенно Недавно у нас вот, э, прямо убило несколько людей там недалеко от фронта. Да, В вот, mm -hmm. да, вот получается вот такая вот ситуация. Но февраль он более-менее такой спокойный по отношению вот, так, к предыдущим месяцам. И как бы вот такая вот ситуация не будет происходить, слишком ужасная и опасная. Также не, не очень такой благоприятный будет у нас аспект для навала вот этих э, всяких сложных ситуаций это вблизи 25 значит, февраля как раз там 24 25 26 и Меркурий соединяется с Сатурном тоже Сатурн это камни с неба какие-то удары вот сложные ситуации поэтому если и будут какие-то навалы на нас то это вблизи 10 февраля с 9 по 11 а также 24-25-26 февраля вот в эти дни Зрозуміла вас. Дякую, шановні українці. Будь ласка, прослухайтеся, реагуйте на повітряні тривоги. Знаємо, що країна гній, на жаль, все ще існує. А про певні статистичні дані хочу з вами поговорити, тому що Дональд Трамп у своїй заяві каже, що нині вбито 700 тисяч росіян, 600 тисяч українців за ось ці три роки війни, які ми маємо. Натомість наш Володимир Зеленський заявляє про інші цифри. Він говорить про 35 Тисяч загиблих. 45. 45. 45, 45, 45, мабуть, так. А, і в Росії взагалі то 350 тисяч. Чому ось ці дані від президента України та президента Америки відрізняються? Звідки вони черпають цю інформацію і чому Ну настільки розючі зміни? А, ну Могу сразу сказати: 45 тисяч та офіційно задокументірованих. четко, жестко привязанных и могилы конкретные, mm -hmm. все четко. Сколько пропало без вести, сколько убито россиянами и закупано, и вообще где-то никто не знает от слова совсем. Но по некоторым данным, что это может быть погибших украинцев до 200 тысяч минимум, дорогие друзья. Но то, что у нас действительно лучше всего справляются и выносят ребята с поля боли и дают им возможность не умирать. А все-таки они уже повторно идут на фронт да и ранено действительно на все вот такое большое количество 350 тысяч это действительно правда россия наоборот убивают чтобы значит <coughs> когда, чтобы не выносить их назад куда-то не, не, не тягомоти но тем более родные всегда будут получать уже посмертные вот эти большие финансовые дела, там, лады, калины там и, и, mm -hmm. и тому подобное. А поэтому действительно, значит, и получается так, что у нас больше раненых, но меньше погибших, а у них больше погибших, и практически на каждого определенного персону, на одного погибшего всего лишь один раненый в Российской Федерации, а у нас на одного погибшего четыре раненых, примерно. Зрозуміла вас і ще хочу запитати за тему, про яку ми дуже давно не говорили. А саме за запорізьку атомну електростанцію, що з нею буде в 2025 році? Чи зможемо ми повернути її під контроль України? Ми ці п'ятих. пять современных реакторов, которые прекрасно нам будут давать возможность иметь энергетический баланс в нашей стране, что больше никогда, и ни при каких обстоятельствах у нас не было верных отключений. Могу вам сто процентов сказать, что как раз сейчас директор МАГАТЭ, или кто там приехал сейчас в Украину, решается этот вопрос прямо вот при... сейчас, в ближайшее время. А вы решите, что известно, что я как наикраще. Ще хочу запитати за певні рішення Трампа, тому що якщо він припинить війну і буде продовжувати військову допомогу, чи в такому розкладі отримує США доступ до корисних копалин, які є в Україні? Чи все ж таки це відбуватиметься якось інакше? Значить, ідіот ситуація, і такий символ большой дракон розтягнувся на землі. богато одетый человек значит, растянулся на земле, упал на землю. Короче, действительно, они будут все связано с землей. Видите, такой символ харадной астрологии тоже говорит о том, что все касается земли, будет разрабатываться в Украине американскими компаниями. А когда к нам придут американские компании, это даже важнее того, что у нас будет какое-то ядерное оружие при себе или какие-то ПВО, потому что свой бизнес американцы будут точно защищать. И тем более такой стратегически важный для них. Поэтому, да, копания будут разрабатываться, 100% так и будет. Да, бы в этом абсолютно уверен. Ну и еще певні решения Трампа, которые вызывают интересные вопросы и раздумы. Мы видим, как Трамп буквально влаштував торговельную войну с Канадой, с Китаем, Мексикой. Для чего он это делает и чем все это может завершиться? Ну, если он говорит 25%, значит, завтра будет 10%. Вот. Если он говорит Китаю 10% торговой войны, да, то есть э, всякого рода, значит, податков там или еще что-то, значит, завтра будет 5%. Делаем на 2, то есть, на рубль, удар на копейку, как всегда. То есть чем ты делаешь больше ставок в начале, тем ты больше можешь выиграть в конце. Это любимая тема Big Deal, да, искусство сделки, да, есть такая книга Дональда Трампа. Поэтому вначале ты запрашиваешь слишком много, а потом тебе уже вырисовывается, в принципе, и нормально. Поэтому все, что он хотел, он уже добился. В Гренландии теперь будет больше американских, значит, военных баз, 100%. 100%. Панамский канал перестал быть, был, просто на днях перестал быть китайским, он теперь вновь будет американским. Ну, а Канада просто пойдет на то, что значит в конечном итоге они будут больше покупать в Америке, в США, товаров, вот, потому что они слишком мало покупают и слишком много продают в США. Вот все, все очень легко, Дональд Трамп добивается таким играющим образом. Но это, конечно же, не политик в том смысле, в котором мы привыкли иметь, а это уже политик новой эпохи Водолея, новой эры. Вот такие, как Зеленский, а как, получается, Дональд Трамп, как Хавьер Милей из Аргентины, это вот век 21 века. Да. Ну и зигующий, конечно же, Илон Маск. Мене ще цікавить приїзд Дональда Трампа до Украины. Чи можливо це в найближчі півроку, скажімо? Как раз харарный вопрос. А вы, дорогие друзья, можете у меня заказывать и натальные карты, годовые соляры, мой сайт ватрос.com.ua, по вайберу, по ватсапу, по плюс 38, 63, 524, 63, 24. Можете всегда у меня заказывать и узнавать свою судьбу. А, ну вот в вопрос уничтожается, вопрос несущественен. Значит, в ближайшие полгода Дональд Трамп прям в Украину не приедет, к сожалению, да, когда вот на Сенгенде последние градусы в хараре, знака зодиака, это говорит о том, что пока, пока вот тенденция того, что он приедет к нам, не созрела. Скорее всего, Зеленский будет, значит, встречаться с Дональдом Трампом на американской земле. От власне про Трампа і Зеленського ми бачимо, як тісно пов'язані з американською владою, з їхніми певними рішеннями та вимогами. А чи може Дональд Трамп при своєму такому бажанні усунути Володимира Зеленського від української влади наоборот, Дональд Трамп видит в Зеленському прекрасного чоловіка, котрим можуть дати їм возможності світі на значит, те же самые шахты, редкоземельные участки. И всегда с ним можно договориться, потому что знаки воздуха между собой прекрасно ладят. Вот любимое слово Дональда Трампа «я умею ладить». И Зеленский по знакам Водолея имеет прекрасный тригон гороскопу Дональда Трампа в знаке Близнецы. А Близнецы и Водолей — это лучшие друзья подруги там и так далее. В любом случае, то есть Зеленский просто уберет свою нелегитимность, переизберется да, у него хорошие шансы это сделать, если Залужный не пойдет. Но я, насколько знаю, они уже договорились, если Залужный идет, не идет Зеленский, а если идет Зеленский, не пойдет Залужный. Як это было в предвыборчей кампании. Если что ты, то и я, а до только на ВПК. У них вот сейчас, значит, темная лошадка, это которая может спутать все карты, все перевернуть полностью, значит, политическую доску. Это Александр Усик, это вообще может быть неожиданно. А что вы вас Я уже полгода об этом говорю Не хочу про це говорити далі. Хочу про оточення нашого президента Володимира Зеленського. Скажіть, будь ласка, чи має він зараз в найближчому оточенні зрадників, які можуть впливати негативно, звісно, що на долю України? Ну там полно зрадників починають Да? Кстати, от ви що ну, він зокінчили? вже не в оточенні все ж таки вже? <кхем> ну, раніше був, по крайней мере, Єрмака Єрмакаун представлявся. А, ну и самое главное, вышел закон, что если человек живет больше года за границей, то баллотироваться никуда он не может. Ни в Верховную Раду, ни в президенты, никуда. гудбай Аристович. Арестович. До побачення, так. Да, ну, зральников полным-полно. Там вокруг, э, э, ну, так же, год змеи, и сейчас они все вот могут как бы показываться, вырисовываться, и там буквально все друг друга могут съесть. Но самое главное сейчас нельзя допустить вот это кодло змей в тот, в тот самый момент, когда решается судьба Украины. Поэтому Зеленский, я знаю точно, да, он решил повременить вообще с выборами в этом году. Сейчас он думает о том, чтобы их вообще не проводить в этом году, чтобы не допустить возможности вот этих заратников, да, вот в конечном итоге, чтобы они дорвались до власти. Ну а там, по-новому, вы же смотрите как, смотрите, как они тут вдруг начали появляться, те же самые Мураевы, да, угу. Бойко и все остальные, угу. и же с ними. Ну, мне кажется, что надо все-таки будет запретить партию ПЗЖ и вообще там начать расследовательскую деятельность против коллаборантов Украины. Ми з вами говорили про долю Магате сьогодні. От, власне, гендиректор не МАГАТЕ вибачаюся Запорізької атомної електростанції. якраз гендиректор МАГАТЕ заявив про загрозу ядерного вибуху у разі влучання навіть у Київську ГЕС, тобто з іншого боку, ми підійшли. Чи можливий саме такий розвиток подій? Чи дійсно є такі плани, наприклад, у Кремля? Нет, абсолютно нулевая опасность. Всадник, вооруженный для борьбы, наблюдает ущербную луну. Вопрос отпадает самый последний градус, когда вы задаете, да. Угу. То есть опасности в ближайший год нету от слова совсем. Самая была опасность, опасность для Запорожской АЭС. Это конец 2022 года, особенно когда были солнечные и лунные затмения в даты ее основания. Это октябрь 2020. 2022 года, там э, расисты могли ее взорвать. Больше шансов взорвать ее не будет. І наостанок про буденне, але не менш важливе. ми зараз всі бачимо з різкий зліт цін майже на всі види продуктів, взагалі що буде з гривнею до кінця 2025 року, чи може злетіти долар до 50 гривень за одну одиницю? Як взагалі буде триматися далі українська фінансова система? Могу вам сказать одно: до выборов президента, до следующих выборов критическую, значит, цифру 50 гривна не переступит. Значит, будет 48, 49 максимум за доллар или за евро, потому что именно с этого года Украина прикрепляется теперь к евро валюте, потому что мы собираемся войти в Евросоюз. Поэтому вы сейчас будете видеть, как гривна будет колебаться к доллару и как сильно она будет привязываться к евро. А uh, поэтому uh, мой прогноз uh, ніж 50, і в євро, і в доларі, і 40 психологічні старочем то да. зрозуміла вас. Дякую вам Влада, за цю розмову. Друзі, ми як завжди чекаємо від вас коментарів. вподобайок. Обов'язково підписуйтесь на наш канал. Підписуйтесь на нашого гостя. Всі посилання будуть. В описі до цього відео ставте на дзвіночок, аби не пропустити свіжі випуски. І, звісно, що, як завжди, акцентую. Бережіть себе та донатьте на ЗСУ. Побачимось.